Взагалі вияснення наскільки це, це є проблема. Ми тут зібралися, плануємо десь на протязі тижня опитувати людей, збирати підписи. І хочемо, щоб вони самі поставили насіблене задоволення транспортною мережі. У нас забудемо анкетку. Тут є рівень задоволення транспортної мережі в місті Кравграді. До зміни і після зміни. З ким би я не беседував, кому я не задавав питання, доволі ви транспортна мережа, Однозначно всі говорили ні. Поэтому изменять ситуацию однозначно надо было, необходимо. И поэтому по этому пути и пошли. Если действительно по некоторым маршрутам есть вопросы, до речи вы говорите стало хуже, значит э, в целом-целом целом изменение МРЖ согласно того постановлению мы действительно провели исследование, один институт, второй институт, была программа, исходя из того, что какие у нас, так сказать, пассажирские потоки. В связи с этим была создана программа изменения мережей. Но это не говорит, что сегодня это до. Понятно, вопрос можно. Смотрите, 126 автобус, маршрутка 126-я, ехала по улице Шевченко, поднималась, да, да. поликлинику, вот эти поликлиники, люди могли попасть в поликлинику. Мы прекрасно. Ее сейчас отменили. А Мы почему отменили? Проблему. Кто изучал этот, этот вопрос? Еще вы... один вопрос. Пятый маршрут. Ехала до почти до объездной дороги. Там есть завод, которые <говор> работают более 100 человек работает. Заправка, совхоз. Почему сейчас люди пешком 1200 метров ведут. По грязи, что вот касается, что касается... Вот как вы изучали по 126 маршруту, дабы разгрузить вот эту часть, центральную часть, пустили 126 автобус по улице Гоголя. Для того, чтобы жители Кущелки имели возможность подъехать э, к поликлинике, пустили 100... специально 126 А по улице Шевченко. Таким образом мы думали. Подождите. С интервалом 20 минут. Таким образом, мы думали, что мы с ними напряжением. Но тем не менее, судя по тем предложениям, которые подступают от населения, мы над этим вопросом работаем. Что касается пятого маршрута, я на сегодня уверен, что мы поступили правильно. По одной простой причине, что мы, Влада и наши перевозчики должны обеспечивать качественной перевозкой жителей города Кировограда. Это городская, а сеть, это городская, сеть. Городская это черта. городская Что касается жителей Бережинки, которые... Я за Бережинки, на... извините, я вас перебиваю. Жители Бережинки не говорю. Это городская ну, черта, вами... завод по заморозке овощей и фруктов. Мы с вами... Он находится на границе мы городской с вами городской дискуссию устроим. Ну, нет, дальше, конечно, Более 100 остановка. людей. СТО. Конечная остановка СТО, и сегодня, в принципе, мы мониторим и знаем, сколько пассажиров подходит на СТО-1. Мы это видим. А для жителей Бережинки, действительно... Я еще раз Для жителей Бережинки, я еще раз говорю, есть 284 э, 84 автобус, это пригородный автобус. И, в принципе, он проходит, насквозь прорезает весь город Кировоград. Я сказал, что... Если сам, моя соседка умрет я подал на вас в суд. Потому что она трижды ходила или живая в эту поликлинику пешком. <систит> И после этого <систит> забота народе называется. Ну, давайте без эмоций. А почему без эмоций? Раз, какая реформа Какая, форма, вы, какая ну, должна, быть? Не не улучшать, должна быть? Улучшать. Улучшать должна быть. Улучшать. Ну, она больше не улучшать. Так если, чтобы вы знали, у нас для того, чтобы не было проблем, мы реформу проводим в три этапа.